Доброе утро. Доброе утро. Раннее утро. Мы собрались. Как и планировали, в Самару, но не планировали, что будем заезжать в Кино-Черкассы. Решили буквально с утра, отвезли Софию в школу, Аллочку мы потом объясним, почему у нас в школу не ходит. Вот. И едем сейчас. Ноутбук везем Даниле. Ноутбук Данилке, да, отвезти нужно, а то не взял его. Сегодня хорошо на улице, мороз, снега нет, но обещали снег. Все как церковь красивая. На фоне рассвет. В очках, а так не видать. А так вообще все как золотая, представляешь? Вот она золотится вся. Красиво у нас церковь. В общем, счастливо нам пути. Да, сейчас давно не были в Самаре, тем более по этой дороге давно не ездили. Надеюсь, все будет хорошо. Дай бог. Все, мы в Самаре. Проезжаем аквапарк. Океанариум. Ну и аквапарк здесь. Все Аквапарк, океанариум. Приехали. 10-й час уже, представляете? Я Виталию говорю, час мы в пробке отстояли. все-таки надо было туда, по как нашей обычно, дороге ехать. через Красный Яр. Всем самарским привет. Мы у вас в гостях. Давно здесь не были вообще, давно. Уж не помню даже когда. Но мы еще сюда приедем. Что, такой круг надо давать? Да? Какой круг? То есть вот так вот. Ты Ашана хочешь машину оставить? Я что-то тут туплю. Мы решили машину оставить возле Ашана, этого, московского, на Московском. Здесь, в общем-то. И уехать на такси, потому что я не ахти-водитель по Самаре, честно скажу. Ну, я сейчас вообще... еще скрытые все вот эти дырки, не знаешь, дороги. Я толком. ездила когда? Наверное, года 3, да? И то на Пежо. И совсем другая дорога была. Сейчас все здесь поменялось. И плюс очень-очень много дыр, конечно. И неизвестно, доедешь, не доедешь. Не будем рисковать, поэтому поедем на такси. Да, телефон Яндекс сразу вызвал. А ты помнишь номер больницы-то? Новосадовая, 222Б. Ух ты, как ты запомнил. Да я недавно просто смотрела магазин пряжа. Он там в 6 минутах находится. Но я, наверное, туда не попаду, потому что мы, естественно, на такси туда кататься невыгодно. На всех сайтах, представляете, исчезла эта пряжа. На всех сайтах. Геолокацию отключила. Да. Зачем? Ну, она трафик сажает. Не трафик, а батарейку, мне кажется. Вот. И я думала, если мы доедем на своей машине, то доехать туда недалеко, в принципе, 6 минут там показывал. Поэтому я недавно забивала этот адрес. Так что вот так вот, когда я довяжу эту кофту. А в следующий раз мы в Самару приедем. Сегодня доктор скажет, когда. Сейчас мы приедем, он осмотр, ну, в общем, консультация. Белочка, Белочка, привет! Привет, красавица! Побежала, побежала, побежала. А мы ждем такси, все. Ушли от профессора, наверное, наша машина едет. Сейчас наша машина. Сегодня ветрище поднялся, сильный. Наша? Все, наш приехал. Приехали. С таксистом разговаривали, такой хороший дядечка. Едем до Ашана. Приехали мы в Ашан, добрались. Сейчас семена себе буду искать. С ума пошла? Играюсь. Дома приедем, расскажем, что сказали на консультации и что нужно будет проходить. Да. В общем, ничего хорошего. Все пошло по кругу. Все то же самое. Смотрите, что мы увидали. Какие красивые. Я об этом думала Виталию на юбилей подарить. Но это очень дорого. Вот так хочу, вот это 14, 10, 17. вот так 25. Которая? Вот так. Тут мангал. А он мангал внизу? Нет, он просто поднимается наверх потом. Под казан треногу, но у меня есть такая, ты ж маленькая. Нет, вот смотри, с этой свечкой. Она маленькая. Но она только это накрывает, тебя не накрывает от дождя. Вот это, конечно, классная вещь. Ну, тут мечта. Ладно, хоть засняли.
Так, куда теперь? Пошли в Ашан за тележками, с той стороны. Пойдем, мы давно не были, зайдем там в канцелярию, девчонки просили кое-как купить. Сейчас посмотрим. В общем, едем домой, только выехали вот. Сейчас пристегнусь. Устали, не стали ни в Леруа заходить. Все-таки сейчас не до ремонта и всего остального. Будем готовиться к операции, проходить все процедуры, которые, не знаю, еще МРТ надо, не надо. Ну как, он сказал, Зависит. сначала синтеграфию сделают, просветят железы. У меня удалили 4 железы, а одну имплантировали в руку, в правое предплечье. Если она заработала, вот, ну то есть стала плохой, Непонятно, то ли она как ее в руке удалили, заработала. да, то ли какая-то дополнительная еще может образоваться. Поэтому будем проходить обследование УЗИ. И это потом только операция. Сейчас вот Что плохо, вот эти все обследования, они все платные. в Самару опять. Почему платно? Потому что ее за день можно будет пройти. А тем, кто бесплатно, Там, во-первых, ждать, он сказал, несколько месяцев. ну да, не вариант. Задержка, конечно, большая. Мы уже проходили, знаем. У меня резко аппарат гормон вырос очень. С августа, по-моему, да? Сам За 1200 у меня сейчас. А был после операции 300, 500, потом нет, 500. И все, и потом... Вчера очень сильно болели кости. Я вообще думал, что сегодня я никуда не доеду. Вот. Кстати, давай пересядем. Что-то Потом пересядешь на Красного Яра. Мы по той трассе ехали, а эту трассу я знаю, так что я давай сейчас сяду. Что-то я совсем не подумала. Загрузила грунт и сумки. Взяли, в общем, ну, по мелочи. Девчонки просили. Да сейчас покажем. Да? Конечно, приедем и покажем. Что, в машине снова громко. Ладно, все, сейчас приедем и включимся. Давно не были и даже не знали, что здесь Объездную дорогу объездную сделали. дорогу, да, сделали. Что же здесь будет, интересно? Здание, что ли, какое-то строить? Мне кажется, дорогу по одну сторону туда ведут. Непонятно, что это вообще. Ой-ой. Я не досмотрел. Так, нефть открытая. Ну ладно, на отделку заправимся, здесь непонятно будет заезжать. У них там вечно что с дорогой. Я думала, нам хватит до дома. Пропуск посадили много. Все, я пересел на пассажирское сиденье. Еду, отдыхаю, ноги вообще гудят. Еще набегались по Ашану. Проезжаем Алакаевку. Там немножко поснимать решил дорогу. Давно тоже по этой дороге не ездили. Сколько я? 3 или 4 года в Самару ездил по этой дороге. Каждую кочку знал наизусть через день. А сейчас едешь как-то непривычно даже. Красиво здесь, очень красиво. Вообще красивая у нас природа. Здесь яблоневые сады. Огромные. Летом, когда или по осени едешь. Так, запах яблок вообще обалденный. Вот она, Алакаевка. Не знаю, эта камера, наверное, не передаст вам. Здесь зума нет. Я бы приблизил, с удовольствием показал вам. Мы как-то есть ролик у нас на канале. Мы приезжали летом сюда купаться. Но не нашли места и поехали на Кутулук. Мы тоже немножко Алакаевку снимали. Если у нас есть зрители с Алакаевки, то вам огромный привет. Пустая дорога. Красивая. Вон яблоневые сады. Здесь еще нет переметов. Мы сейчас ехали, там одни переметы прям вообще. Ну да, что здесь поля, считай. Дым-сюда. Стукни, он локтем поедет. Нет, ты не туда ударила. Надо локтем было бить. Березки. Красивые березки. Едем домой, нас там пельмешки ждут. Мама сегодня налепила. А с какого фарша? Гусиного? С гусиного. В общем, едем домой. ЧП. В общем, сегодня София одна ушла, и самый страх для нее это когда Уезжает автобус. уезжает автобус, да, меня не предупредят. В общем, обычно ее Аллочка забирает. Так и случилось. У них сегодня праздник за 23 и за 8 сразу. И учительница забыла. Мы, говорит, что-то это отпраздновали хорошо, даже не посмотрели, сколько время. Мы проезжаем Хилково. И она как раз, да, позвонила и сказала: мам, наверное, автобус уехал. Папе звонила. Вот. Мы остановились, купили хлеб в Хилково в магазине
Виталий сел за руль, вот сейчас вот едем. Сначала думали такси вызвать. Знакомый телефон не нашли. А каких-то других, знаете, что-то страшновато отправлять. Все-таки не близкая эта дорога. Поэтому решили сами съездить. Сейчас вот проезжаем Красную Горку и едем в Кино-Черкассы. Знаете, что творится? Ничего не видно. Света белого не видно. Но местами, конечно. Особенно у нас, Там да? в посадке надо было сажать. Заехала, купила хлеб в Хилково и местный творожок взяла. Творог захотелось. Сейчас едем. Она так переживаете. Ладно, хоть телефон взяла. Мы сейчас здесь вставали. Едем шепотом вообще. Сейчас в диспетчерскую позвонили. София ждет. Сказали, вышлют машину. Что, к перемету врать? Ну, естественно, я говорю, машины не встали. Мы сейчас вот стояли, думали, не проедем. Машину стукнули. Пиздец, да? Тот сильно прям остановился, и мы прям врезались. Дергают машину, позвонили 911, нас соединили с диспетчерской нашей местной полиции. В общем, выехали, сказали ждать. Ну, не знаю, мы тут затор такой устроили. Тут еще переметы сильные, страшные. Не знаю, тут доехал до того участка, где мы говорили, что перемет на этом снегоуборочная машина. И встала и стоит, дальше не чистит. Если бы сейчас вот здесь расчистила нормально, не было такого. Мужчина впереди сильно затормозил. Ну, он применил экстренное торможение. Мы прям, я тоже не по знаю, как он... тормозам, и здесь голый лед, здесь нет асфальта. Мы ездили на аварийках. Он впереди на аварийке, и мы на аварийке. Ну, тут реально перемет. За нами столько машин, впереди столько машин. Меня девушка спросила, что там дети есть, нет. Я говорю, и у них дети, и у нас София. Он сейчас, наверное, их детей увезут. Да? Не знаю, наверное. Только успели позвонить, и связь прерывается. Вроде машины все разъехались, остались мы ждать. Вот такая погода. Я уж пожалела, что не вызвала такси Софии. А с другой стороны, вот так же тоже таксист бы ехал. Перед нами, кстати, такси. И тоже так же могло бы случиться. Не дай бог в дороге. Ни одной человеческой души. Вот эти проехали машины и все. Кто звонит? Ваньке купила фрутеллу, хотела купить киндер. Киндер там от 78 рублей. Сейчас. В общем, не купили ему игрушки, купили ему инструменты, щипцы, такую отвертку и еще что-то. Тетрадки купили. Тетрадки купили. Пузыри. Пузыри папа, да, ему купил. Это наш девчонкам читать взяли. Это он детям Чикупай папа купил. Зарядку. Далочка, открой, зай. Сейчас откроет. Кисточки. Все, в общем, фотографировали в WhatsApp. Алочка все выбирала сама. Вот гуашь. Пластилины 2 пачки. Что это папа купил, наверное, рыбку. Очень сильно голова болит после такого шока, конечно. Клей. Ручки. Что за... вот они, черные ручки, да? Обе. Нормально пишут? Да. Одну взяла дешевую за 11, вторая 22 рубля. Так, это мои цветы. Это что такое? Это я взяла на всякий случай кофточки. 99, что ли. Вот эти клепки. Купила, в общем, конфеты. Москвичку. Она там по 300 с чем-то. А у нас вся от 400. Здесь в Магните, я последний раз смотрела. И взяла морские. Морские мои любимые конфеты. Конфи, что ли. Фабрика, не помню какая. Какие мы раньше морские конфеты фабрику ели? Конти? Не помню, ну, это не буду сейчас это говорить. В общем, купила их, на кассу пришли, а я, оказывается, вместо них степ пробила, представляешь? И пришлось их на кассе оставлять. Вот еще отверточка его. Щипы папа взял. И что там? Кофе у нас закончилось. Рукав для запекания. Вот такую я тебе тетрадь взяла, русский язык, тематическая. В общем, краски. И все.
И сейчас покажу, какие семена купила. Семена взяла сальвию, наконец-то, моя любимая сальвия. Такие бархатцы взяла. Бальзамин. Цинерарию наконец-то нашла. Это шалфей. А я думала, это салвия моя. А, ну да, салвия. Просто назвали этот душистый горошек. Так, а еще у меня где-то семена были. Вон, дурман. Что за вода вот здесь? Ванюша, наверное, разлил этот пузырек с этими мыльными пузырями. А, и вот конфетки какие-то взяла. Они раньше продавались. Да, они раньше в других упаковках были. Со всякими вкусами. Дурман. Дурман вот взяла. И агератум розовый. Все, в общем, сейчас ложимся отдыхать. Ладно, слава богу, что все хорошо. Так, что так закончилось. Да, Вань? Очень сильно устали.